Гей, не симувати. Далі стартап-шоу продовжується. Лавіка! Сані, і далі умна маска для дайверів: пристрій для зйомки 3D-фото. Фейл, ніни добрів стоїмостю в 3 тисячі доларів. І не забувайте, дуже уважно слід а, спостерігати за цією красуною. І вона буде здавати питання. Ви відповідаєте, отримаєте дуже багато приємних корисних речей. Предлагаю сразу начинать вспоминать истории Нины Добре. Ага. Очень многие подростки сейчас знают красотку по такому сериалу, как «Дневники вампира». Лично мы с Аней, по-моему, не смотрели, на самом Я деле. не надевился, это за на тоже страшный фильм для меня. А, как мило. В общем, родилась девушка в Болгарии уже в два года, она переехала в Канаду. Ага. А в 2010 году Нина удостоилась награды «Прорыв года» за лучшую женскую роль в сериале «Дневники вампира». У -у -у. Девочка, на самом деле, сам самого детства пахала Ой, как. Ой, что... на ее зубки. Она, она, она давно находила до дантиста. Красотка самого Сам... детства, у. а именно с двух лет уже знала, что такое несладкая жизнь. И пыталась помогать своим родителям иммигрантам еще до школы на рассвете разносила свежую газету. А если вам не устачает фейли в этой красоте, то знаете, что під час съемок у на ней было очень много техники. Просунутые, это микрофоны, это там всякая другая принадлежность. И вот в результате, девушка нам, вы почти потом захотела до Туалету. Она пошла туда еще и что? И случайно смывает техники на 3000 баксов. То есть прямиком 3000 долларов в унитаз. Ну а ми давайте все ж таки на честь програми про високі технології прийдемо про маску, яку нещодавно випустили з кубус. Отже, ця корпорація пропонує розумну маску, яку ви зараз бачите на екрані. Вона розумна не тільки тому, що може, наприклад, алгебричні рівняння, які звирішувати, насправді вона дозволяє знімати все навколо. Причому у високій якості, і при цьому, якщо лайка, наприклад, буде тривати з такою маскою під воду, пірнати, так то ти зможеш спілкуватися yeah. з колишніми оточуючими. рыбами рибами та акулами, тому що звук під водою поширюється у чотири рази швидше. Прилод для съемки 3D. Нарешті буде выпущены зовсім скоро, після того, як він нас грошей на кикстартері. Отже, якщо казати про цей фотоаппарат, то запускає у исландская компания Kula. Kula Investors LTD предлагают на пластиковой основе расположить четыре стекла с коэффициентами прилавления в 94%. Это позволит, на самом деле, расширить пространство а, видения. А значит, еще и будет это в помощь не только камерам, но а также еще и фотоаппарат. Обратите внимание, можно подобный гаджет устанавливать, как через приложение и покупать специальный аксессуар. И одевая его на камеру, можно будет теперь видеть просто в 3D изображении и более качественно. Друзья, настав час вынородить себе за зауважнее. Заходите на Нескафе с Winwan M1.TV и выбирайте правильный вид по этим Чашку-то запаскал, вид на scf в одному. И вопрос я уже придумал, он будет несложным, но интересным. Итак, давайте вспомним, на какое же имя отзывается умная колонка эхо от Амазон. Первый вариант ⁇ Сири, второй вариант ⁇ Алекса, третий вариант ⁇ Сем. Вспоминайте, пожалуйста, потому что это все же было похоже на имя. Сегодня сегодня мы поспілкувалися с хипстером, точнее с СИО такого проекта Бара Холка, точнее Антрасоль Костянтином миску. Хипстеры это продвинутая молодежь, активные люди, которые участвуют в жизни города, которые участвуют в социальных каких-то проявлениях, интересуются всем новым и... Э, ну, вообще являются как бы Также нам было интересно узнать, кто же Анрегился или Анрегины вообще из наших звезд. Давайте вспомним, что они нам отвечали. Анрег. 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 Что, Анурез? Анрег. Кто это, Анрег? Анрег. Я думаю, это связано с греком. Чувак, который записывает что-то. Да, ну, рек, запись, анрек, запись неможливо. Что-то в записи или не в записи. Не записывающийся. Как только анрек. Мне тоже кажется, что это греческое имя какое-то. Аня у нас я у нас режиссер Аня главный модель, это вот сокращенно. Наверное, это кто-то незарегистрированный. Нереальный грек. Запись дубля, короче. Ваша IQ буде зростати з кожним днем, якщо ви будете дивитися стартап шоу на М1 разом із з Лайкою. Сані, ми обіцяємо вже уже завтра вас новими і інтересними стартапами і технологіями. Просто будьте з нами і наслаждайтесь. цим днем вместе.